Принесли еще одну музыкальную микроволновку. Поет на разные голоса. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там такое. Музыкальная шкатулка. Вот снял с микроволновки вентилятор и нашел, почему он тут пищит. Банальная причина, просто надо смазать. Я уже смазал, разобрал, смазал. Все, вот он уже не пищит, не издает дикие звуки. Сейчас теперь собираем. Так, проверка. Ну все заработало как надо, уже не пищит на разные голоса. А то визжало как не знаю что. Сейчас дождемся, чтобы выключилось. То есть банальная причина, надо иногда смазывать микроволновку. Самое главное, уже не издает посторонние звуки страшные. Все в порядке, работает.